Так, вот мы приехали опять на 500 метров. Сейчас будем ставить рекорды. Взяли с собой винтовочки, патрончики. Дима там уже крепит мишеньки. Тебе какие винтовки надо пристрелять? Не арку 10-ю пристрелять, на новый прицел. Новый прицел? Да. Что за прицел? 1/8. 1/8. Что за фирма? Иор Валдана. Вот мы пришли на 500 метров устанавливать гонг. Вот этот барашек, в который в прошлый раз я попадал, он такого довольно-таки небольшого размера, как вы видите. Собак, да. Сейчас мы еще поставим здесь этих барашков, которые будут падать. Тут еще квадратные силуэты можно установить. Поросенка небольшого. Вон сколько их тут. Поставим, будем пробовать. Поставили гонг. Вот он. И разных силуэтов. Попробуем их поронять. Тот приваренный. Вот она, наша дистанция, 500 метров. Вот у Димы новый прицел. Иоровский прицел 1,5/8. Ну и, соответственно, тактическая вся фигня здесь. Посмотрим, как он стреляет, в принципе. Все именно специально для этой винтовки, для этого калибра. Но сетка для свободного падения. То есть там нет специально на... Ну, то есть градации на 7,62. Это по той простой причине, что я стреляю разными пулями, разновесными. Чтобы легче было стрелять, выбирать. Ну, сейчас посмотрим, как стреляет. Первый раз прицел. Ну и я пристреляю с этими патрончиками тику на 100 метров, а потом сразу на 500 перейдем. Сегодня поставили там для бушмастера, для 223 калибра на 200 метров силуэты, вот такие небольшие. Вот 200 метров. Потом там дальше на 300 метров такие силуэты. На 385 метров такие, чуть побольше. И, как оказалось, на 500 метров там очень много силуэтов теперь у нас, которые можно уронить. Только вот этот слева баран, он приваренный. Гонг не будет падать, а остальные все можно уронить. Можно будет попробовать и стики, и с бушмастером. Давай, смотрим. Выше, по-моему, попал. Не видел? Нет. Значит, ближе, наверное, упал, надо приподнимать. Сейчас, смотрите. Правее ушло. Правее, да? Что-то пули не видно, кстати. Угу. Ну-ка, дай-ка я за тобой поставлю. О, видно было. И пулю видно было. Еще будешь стрелять? Левее, надо даже левее. Сейчас. О, сейчас пулю будет видно, кстати. Такое бывает. Экстракции не было. Понятно. Сейчас все стреляет. Сейчас поправил. Нормально было. Так, Ар-10 на 500 метров. Да, если учесть, что еще дерьмовыми патронами, легкими пулями, посмотрим, что получится. Что-то не увидел я. Не видел, да? Выше летит. Ни хрена себе, насколько далеко право. Но какими патронами куда уложим? Еще стреляешь? Сейчас, подожди. У нас такие же сейчас будут. Право. А это тоже этот самый СЛ? Да нет, там свои какие-то. Ой, с такими-то FMG-шными пулями оно на том расстоянии может куда угодно полететь.
Сейчас еще стрельну пару раз, гляну. Интересно, Давай, куда лететь, какой разброс. Очень интересно. Я это сделал патроны для такой динамичной карабинной стрельбы на небольшие расстояния. Метров 100-150. Видно было? Видно, пуля была, выше ушла. Выше, да? Угу. Ага, ясно. Не видно было. Я сейчас... Я тоже не увидел. Понятно, где-то вниз закопался. Понятно, но этими пулями это значит кол... Итак, стреляю с гонга правый баран. Не-не-не, в самый крайний правый, туда стреляй. Там экране правый. Хорошо. Давай. Ар-10 по барану на 500 метров. Огонь! Что такое? А, на предохранитель поставил. Опа. Слышал, да? Хорошо, да. Слушай, Звук, когда дошел. пуля легкая, я уже думаю, стрельнул, тоже не падает. Летит и летит, да. С легкой пулей он сразу Так, не упал. ну все, моя очередь баранов валить. Давай. Из типки. Ты Нет, поправки барана вел? легко попасть, гон сложнее, потому что А, нет, 36 наверх же, да? А, не, я ж по милу хотел целиться. По сетке. 3,5 чуть. Так, будем стрелять сейчас. Такими патронами. пока стреляйте, я просто на Одни из стационар самых смотрю. дешевых. Посмотрим, как полетят 140 грейн. Пуля. Full Metal Jacket. Так, 3,5, да? Мгм. Крайний баран справа. Ну, 3,5, 3,6 лучше бери все-таки. Ниже ушел. Или О, попала, она не упала. Попал. Попал? Звук-то был? Звук был. Стреляет по гонгу. Не попал. Ну-ка, ну-ка. В барана попал. Баран запросто, господи, я в гонг не могу попасть, не понимаю, куда она Так, уходит. ну-ка я вперед барана сейчас буду целиться. В какого? Крайнего справа. Ага. Да что ж, куда оно Нет, летит, я нет, не ничего. вижу. Слушай, мне показалось, что это самое, чуть-чуть левее, ниже морды. Дай-ка я десятку. Ну, я примерно туда и целился. Почему? Патроны, короче, не айс. Не такие дистанции. Ну, Это Дима. Дима Баранов-то нормально там кладет. Я в гонг не могу попасть, я не понимаю, какую поправку внести, я же не виду, куда пыли нет, ничего нет. Давай, смотрю. Сейчас маму уберу. Опа. Левее. Дэн, у тебя чуть-чуть левее рядом с головой, а у Димы ровно по центру на 12 часов выше. Где-то, не знаю, сантиметров 15, я бы сказал. Теперь ниже. Так, ну, Что-то где-то в районе Рельсиной, под Рельсиной. так, стреляю в жопу барана. Ну, ты практически в нее попадаешь. Где-то выше, вот в районе гонга. Ага, понятно. Ладно, последний. Дэн, а у тебя рядом с головой было вот Слева, фактически. Да, прям вот рядом с башкой. Я видел, да. Вот чем хорош вот этот калибр, что успеваешь вернуться, посмотреть, куда попадает. Кстати, вот скрат. Попал. Слушай, не роняй. Не роняется. Ты попал в барана, но не упал. А куда попал? Ровно в центр.
Вот, целился в жопу. Да? Да. Ну вот уходит, получается, чуть-чуть левее. Ну все, твоя очередь. Ну да, ну попадаешь в него. Прям Слушай, видно, так что- ну может кликнуть тогда, чтобы не мучиться. Ну кликни на направо, один да, клик его? всего. Есть, попал чисто. А звук-то когда пришел, да? Он увидел попадание, сказал есть, а потом только... Да, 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 да. Ну все, Дима разошелся. О, все, да, начал попадать. Так, давай. Мешочек для дис. Не попал последний. Да, я даже не увидел, куда пуля упала. Так, ну я тогда сейчас по центру... Я по буду решетке целиться, стреляю, да? я не стал вставлять упражнение. Так было проще, конечно, если выставить и все. Я по решетке бью. Это немножко сложнее, но классно. Нормально бьется. Все, я думаю. А ты куда, да? Влево у барана это. Ага. Попал, упал. Добил я его. Да, добил. Баллистическому калькулятору падение должно быть сильнее. 3,5 мила. Ну. То есть между тройкой и... Ну, Сергей, давай. Жги. Опа. Ой, второго подбил. Красава! Вы, блин, в гонку пытаетесь попасть. Не, ну Слушай, хотя с бы, такими слушай. патронами... С такой оптикой, да. С такими патронами тут в барана попробуй попасть. Дима стреляет в гонку. Попал. Чего смотреть-то? А куда? Право, лево? По-моему, влево. Его так пошатнул. А, нет, вправо. Не видно было, куда точно. Слушай, цепанул его сверху. Значит, понятно, сверху. Рикошетом ушло вверх. Да. Так, Сергей стреляет из стики по квадрату справа. От гонга ты имеешь в виду? Да. Понял. Видишь? Да. Ну давай. 3,5. Дима по центру попал. Да, сейчас хорошо, наверное, пойдет, пристрелялся. Понял, куда что летит, какой вес. Не попал. Чуть-чуть правее Сергей ушло. У Димы попало вниз Вниз? гонга. Да, низ гонга. Не знаю, сверху. Сергей почти попал. Чуть правее ушло. Так я попал, он Ты-то попал вниз, да. да? Патроны-то есть? Есть. Мне же наша винтовка стреляла именно по таким целям, такой расстояние. Больше нахрен не надо. Ну так патроны надо хорошие. Патроны сейчас не хорошие, но и пули хорошие патроны тоже стрелять. Но она и 150 грейнов тоже попадает. Правда, иногда уводит совсем прямо туда, но... Молодец. Сергей молодец. Красава! Дима чуть выше ушло, совсем рядом. Понятно, все-таки низ. Или лево, блин. Да, ниже. Слушай, ну она хорошо тогда пристрелена. Хорошо, вот ты Очень сейчас по хорошо. центру прям? Им, да, именно по центру. Он слева квадрат стреляет. Потом ставить пойдешь. Левый баран приварит. Выше чуть Дима ушло. Опять выше? Да. Подожди. Совсем рядом. В какой квадрат целишься? Я целюсь. Да. Целимся в гонг. Выше, Дима, опять. Опять выше? Да, вот прям рядом. 12 часов. Окей. Ну, стреляй в гон пока заряжу.
Черт! Ниже. Чуть-чуть ниже, прям под гонг. Пулю видно было хорошо. Да. Прямо в центр, Дима. Опа, Есть! Сергей в гонг. Чуть Гонг. ниже попал в центр. Но все равно. Молодец. Ну, слушай, молодец. Смотри, Сильвер Белот он пристрелялся. Надо тебе продавать мою винтовку. Глок уже. Ладно, я сейчас по квадратикам. У меня 2 патрона. Осталось. Так, погоди, я тебя хоть засниму, как ты с винтовкой управляешься. Так, вот Сергей ставит рекорды. На 500 метров. Да, Дима, ну что ты делаешь? Раскачал гонг. Нет, он по квадратам стреляет. А, Дима там хулиганит. Не стрелял? Нет. А упал квадрат только что. Я тебе серьезно говорю, я только прицелился, он упал. А ты куда сейчас целишься? Квадрат Какой? В левый? от гонга. Крайний, справа. Да. Давай, снимаю. Дима в шпалу, наверное, попал в эту. Я, наверное, попал действительно вот в эту самую. Расшатался, упал. Я не стрелял в квадрат, я стрелял в гонг. Значит, низко ушло. Чуть правее ушло, 20 сантиметров. А так по центру летело. Сейчас будет. Да ну, О, есть? влево этот стреляют, Так, понятно. квадрат. Сильным миражом. Сергей, говори, куда стрелять будешь. Сейчас посмотрим, что там есть-то. Что осталось? Ну ты на 500, наверное, да, я думаю. Другие дистанции нам не интересны. Вон баран там справа, который не падает, зараза. Может, он приварен тоже. Будешь в него стрелять? Не, я выйти. Квадраты? По гонгу. По гонгу? Да. Сейчас. Настроимся. Разогреемся сначала по гонгу стреляем. Давай. Сергей стреляет по гонгу. Тик КТ-3 Супер Вармент. 6,5 на 55. Чуть ниже. Обидно. Куда? Сейчас выше было. Серьезно, что ли? Да, 12 часов. Выше где-то сантиметров на 15. Да что за патрон? Да не говори. Стреляй по квадратам. Смотри, как четко. Да. Вернее, там Опять. опять гонка. Да. Хорошо пристреляли на винтовку. Прям в центр.
Попал. И что, он стоит? Он стоит, да. Ты в больше, да, стрелял? Большой, Да. Попал ровно по центру, то есть нормально, четкое попадание было. Так, где там ржавый баран? Вон он. Иди, хулиган. Иди, ставь теперь. Слушай, а может он приварен этот? Очень даже может быть. Это ржавого барана попробуй. Как всегда, мираж. Ты куда стрелял-то вообще? Ржавого барана, там его видно, например, нет? Нет, вот у Димы я увидел. Все болтается, дребезжит. Все, буду гонг портить тогда. Стреляй в гонг. Вот еще одно попадание. Вот еще одно попадание. А я куда попал? Вообще я не увидел даже. Вот это косяк. Куда улетел? Вообще непонятно. Даже не видно было. Такое ощущение, патрон был с этой стороны. Тяжело встал. Ну, посмотрим. Вообще, он где у нас? Он хоть выстрелил? Канал чистый, нет? Дым идет. Что-то не то с патроном был. Ниже, да, по-моему? Дэн, я не вижу вообще. Ты вообще не видел? Да, я не знаю, куда попадания идут. Из-за этого миража. То же самое, как и у Димы сейчас с этим было. Непонятно с попаданиями. Ржавого барана попробуйте. О, в рельсу. Либо в рельсину, От него либо в барана. Я так и не понял. Прям все в это. не хватает. Если в барана попала, она отрикошетила, она разрушается пуля. Ну, наверное, скорее всего. Ну-ка, дай-ка я за тобой сяду. Что-то мне пуль твоих не видно, как они летят. А погода такая. Сейчас, погоди, не стреляй. Дай настроиться. Там уже гонг еле держится. Но Я вижу, накоренился весь. Ну-ка. Да японский-то. Вот сейчас вот видно было, по-моему, пулю. Во, давай. Сейчас хорошо. Отлично. И пулю видно было. Ну, я только приблизил. Патроны кончились, что ли? сейчас еще раз. В козла опять? Промазал, А посмотри. в куропатку-то стрельнешь, нет? Да? В куропатку, которая справа от козла. Я ее хреново вижу, у меня Я могу включения в неё нет. Я стрельнул бы с удовольствием, подумай. А дай я посмотрю через твой коллиматор, что там видно-то вообще. Хорошо. Так, ну тогда я беру свой бушмастер, расчехляю. Раз такая, да. Денис, у тебя 133 порох есть дома? Есть. Ты еще будешь с него что-нибудь делать, не блядь? Будешь? Я что-нибудь с ним когда-нибудь буду делать. Он у меня давно уже есть.
что у тебя, кончился? Да у меня кончился, но 130 я тоже израсходовал, а получается, один слабосильный сделал, а другие, что-то я забыл. Подожди, так у меня тоже, по-моему, 130. 133. Думаешь? Да. 130 хороший, у него отдача немножко другая, но блин, дохлый получился. Кого стреляешь? Барана. Батарейка еще жива? Нет, по-моему, уже дохлая все. А у тебя-то сам, с коллиматора до 200 метров самоток. Ну смотри, я в куропатку флеш попаду. Куропатку? Да. Ты ее видишь? Я ее, правда, тоже плохо вижу. Ну попади, так вот точки падения больше потом. Они кучность лучше, а куда ниже. У этих патронов. А у этих патронов. Кучность хуже, но меньше падений. Ты куда стреляешь сейчас, Сергей? Сейчас в куропатку или? Давай. Ниже. Есть! Ладно, Сбил. с третьего, ничего себе. Давай, стреляй, посмотрим. Сейчас Денис стреляет, куда полетит, посмотрим. Выше. Нормально. Все. Не хватает. Ну так-то стоя в барана хорошо получается, да? Так, Дима стреляет с апсоником. Сейчас, подожди. Ты куда попал-то? В это самого поросенка маленького. Надо посмотреть, суперсоник идет или нет. Давай. Слушайте. Рикошет я услышал. Да ладно. Еще сейчас. Разработка, что ли, системы. Так стреляй вообще далеко, на 500 стреляй. Стреляю далеко, сейчас на 500 метров задрал. Но главное, чтобы только пуля далеко летела, слушай. Не жужжит, нормально. Еще и в гонг попал. Да ладно. Вот сейчас по центру 12 часов выше, совсем рядом с гонгом. Выше. Да, совсем, ну почти попал. То есть туда же целься, наверное. Или может чуть ниже попробую взять. Все, финиш. Нету патронов, Все. да? Ну вот так вот. Короче, Селлер Белот себя показали очень плохо. Так, стой. Итак, из бушмастера по куропаточкам. Пока делаю. По белым, да. Можешь посмотреть, он такой был. Или он там видно будет на видео. На камере диктует. Так, а у кого? Сколько стоит?
шикарненько вообще летят. Вернее, нет, сапсоники просто. На 100 метров как и рассчитано. Денис, ты браконьерством занимаешься. Ну так и есть. Не чтоб с рук пострелять. Попробуй попади, называется. Всё. А у тебя сейчас камера вырубится. Как ты? Ну, Ну, мигает, начало мигать. ладно, стреляй. Выше, что ли? Да, выше. Не упала. Что-то шлепнуло, но ничего не упало. Она приварена, что ли? Упала. Упал. С третьего уровня. Ты не падаешь? 3 выстрела надо сделать, тогда падает. О, повернулась тут, а. О, так, 300 поросята. Чуть выше ушло рядом. Попал. О, попал. Черненького видишь? У меня выше летит почему-то. Собирать и собирать. Давай, настраиваем камеру на 385 метров. Это вот там, где целый ряд, да? Да, да, да. А Это вот крайняя приварена? левая, да. Остальные все стоят. В левом Какому не стоят. шеврону? А? По второму шеврону попробуй. Я тебе подкорректирую, если что. В какую целишься? Ну, от левой, да. Давай. Выше ушло, чуть-чуть выше. Прямо рядом с головой. Чуть бы ниже и в туловище. Вот попал. Как целиться надо? Сейчас. Еще один сделаю. Попал, не упало. Попал, упало. Короче, первый шеврон на стрие. Попал, не упало. Попал опять. Попал. О, уронил. Не упало. Упало. Я там что, пропустил что? Да, одну пропустил. Ага. Правее чуть ушло. Не попал, не упало. Ниже ушло. Ну, еще 3. Попал, не упало. В хвост попал. Сейчас чуть правее ушло. Не упало. Упало. 223 калибр, Бушмастер рулит. Чего? Да. На 2 патронов не хватило? Да. Давай я их добью. Давай. Не, хорошо, Думаю, главное. мне 5 патронов не хватит или 3? А? Поверхнего шеврона говоришь?
Да, то есть первая точка, и потом сразу же первый шеврон прям по острию. Ну вот видишь, 385 метров, да, особого падения нету. Ну да, что-то хорошо. Тут особо-то и не видно. Повернул, зараза. Не, теперь не попасть. Ее не видно в этом в загоне. Да? Не, давай на 500 метров барана уроним этого ржавого. С этой винтовки? Да, давай, Серега, тебе первому. Если ты его увидишь вообще в загоне. Он такой ржавый, зараза. Его кто-то забыл покрасить. По гонгу лучше не стрелять, а то мы его поломаем. Там все будет лететь вокруг да около. Видно тебе его? Да. Ржавый который? Да, да, да. Да. Вот смотри, там какой-то из нижних шевронов по нему надо. Выше ушло, чуть-чуть выше. Сейчас сильно выше. Вообще рядом, ну и ровно выше на 12 часов. Опять выше. Ниже целься. Совсем рядом, все. Нет, выше летит. О, попал, не уронил. Да ладно. Ну это 223 на 500 метров, ты че? Не, я к тому, что попал. Попал. Ну хорошо. Давай послушаем еще. По какому шеврону целился сейчас? Целился, получается, между вторым и третьим. Ну давай еще. Закрепим результат. Попал. Да. Попал. Во, слышал? Уронил! Да. В квадрат попробуй в левый. Видишь его? В левый сам. Или в барана. Ну, они приварены, что то, что то. Чуть-чуть правее вышел. Опять туда же. На час, получается, выше летит. Но рядом. Сейчас чуть-чуть правее, а так попал бы, если бы налево пошел. Попал. Она, слушай, шатается, она не приваренная. Еще раз попал. Что-то непонятно сейчас куда попал. Попал. Чуть выше я попадай, слышал, тогда да. упадет. Чуть выше попадай. Энергии не хватает уронить. Это на 500 метров. Да, это 500 метров, бушмастер 223. Ар-15. Сейчас ниже ушло чуть. Попал. Так, ладно. Значит, между вторым и третьим шевроном, да? Да. Так, подожди, сейчас. На что стрелять? Барану. Барану 500 метров. Давай, я смотрю. Чуть выше. Вот чуть-чуть выше. Чуть ниже надо. Попал. Попал, по-моему.
Попал. Не слышно было. Не слышно было.